Саженцы дуба черешатого фастигиата костер относятся к лиственным породам деревьев. Высота взрослого растения достигает 20 метров при диаметре кроны в 5 метров. Если совершать регулярную стрижку, то дерево будет смотреться в саду более компактно. Примечательно, что дуб не сбрасывает листву зимой, а так и стоит одетый в пожелтелые листья. Имеет хорошие показатели по устойчивости к низким температурам, но невызревшие побеги могут отмерзать. Однако весной они быстро приходят в норму и продолжают развиваться. Стоит высаживать в хорошо освещенном месте, хотя дуб неплохо себя чувствует и в затемненных местах. Дуб черешчатый фастигиата костер – это многолетнее растение высотой 1500 см. Дерево лучше всего подходит для одиноких посадок, групповых посадок и может достигать до 400 см в диаметре. Дуб прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для любых типов почв. Расцветает дуб черешчатый фастигиата костер в месяц май. Цветок окрашен в желтый цвет. Лист этого прекрасного растения по форме обратно яйцевидный. Весенняя окраска листочков зеленая, летом листва зеленая, осенью листва желто-бурая. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.